Что все Хочу домой. И все. У нас вывезли с мамой сначала казачьи лопани, потом мы разделились с ней, я поехала на Лужанск к папе, а мама поехала на Черкасы. И вот я приехала 9 числа к папе, и началась самая трагедия. Там, короче, так стреляли громко, прям, прям слишком громко. Папу там вибіт, ну короче, був такой прильот, і що у нього окна повибивало. Бенш, що домой хочеться слишком хочеться. Я б, бы вдома сиділа. Б... На даний момент стараємося забезпечити наших переселенців всім, чим можемо за допомогою різних фондів і організацій, і тим більше, і просто людей. Езжают по собственной инициативе. Самое интересное, в первую очередь нам помощь предоставили частные лица, молодые, молодые. Понимаете, вот это, может быть из-за того, что чисто владеет больше интернета, за счет этого больше коммуникабельности моментально среагировали, буквально первый-второй день к нам вот молодые люди везли, вот я имею в виду, одежду, посуду, питание, для детей тоже самое, ну, вообще, для деток, да, именно да. молодые, знаете, что было самое удивительное, ну, потом, естественно, среагировали, потом старшее поколение, но я зато говорю, что действительно надо отдать должное нашей молодежи, на самом у деле. У нас имеет доброе сердце, ну, слава Богу, спасибо и ей и большое, и реально спасибо. А вам там конфетку, чайку. І я саме Сьогодні привезли допомогу переселенцям, цукерки ну, та загалом солодощі, щоб люди отримали якесь задоволення. В нас був фонд класу та наш класний керівник. Захотіла, щоб ці кошти пішли на якусь добру справу. То ми вирішили допомогти людям, які в цьому потребують. Я, я зрозумів, що є люди, яким потрібна допомога, і треба їм допомагати.